Здравствуйте. Обещал сегодня своих песен не петь, поэтому я одну прочитаю как стихи. А что песня? Ну, вроде бы, конечно. Только если можем телефоны все-таки выключить, потому что они так, знаете, я вот вздрагиваешь, когда я не знаю. Он приносил ей стихи, оставлял под дверью конверт и уходил. А в ответ, распахнув пошире окно, она кружилась всю ночь. Знала, он будет смотреть, и он, конечно, был там, но окна всю ночь не лиша. Его металась душа, взрывая грудь изнутри, он понимал, что сгорит завтра. Единственный шанс. Потом, спустившись в метро, мчался он на Старый Арбат. Он был без памяти рад позабыть на время о ней под звон несчастных монет, снова терзая тетрадь. Она смотрела, как он утром бежит до метро, потом читала. Зеро выпадает трижды подряд, оценит свой результат не лишь одной из тех строк. И, улыбнувшись себе, засыпала, что-то шепча, ему хотелось кричать. Поднимаясь к ней на этаж, он словно маленький паж верил, что мог постучать, но не решившись, конверт со стихами сунув под дверь, спускался, словно в ответ зажигался свет, и она, как прежде, из створки окна на ночь откроет. Привет. Спасибо. Поскольку я пока еще не собираюсь петь, я вам прочитаю еще одни стихи, но чужие. Вот. Тут совсем другие стихи, совсем не про любовь. Я даже не знаю про что, но, в общем, посмотрим, как получится. Стихи Виталия Калашникова. Бобби-джан. Лихой ковбой и разбойник удалой. Бобби-джан сбежал из прерии в Гваделупе на разбой. В Гваделупе жизнь плоха, там корова, что блоха. Там повсюду запах мерзкий, даже замок королевский, все равно, что наш сортир. Бобби Джон там строит тир. Тир, но тир наоборот. Боб стреляет, Джон орёт, и из тира выбегает перестрелянный народ. Вавилупский высший суд порешил готовить суп и сварить в нем Бобби Джона, забияк и пижона с добавлением разных круг. Суп послал Вавилуп. Вавилупский генерал к бою! Грозно заорал и с копьем на носу ногу по саванне поскакал. Поднялся страшный вой. Миллионный гурьбой армия подходит к тиру, где спокойно спит ковбой, прислонившийся к перилам за лихватской головой, спит с улыбкой головой. Бобби Джон Певерон. Вдалеке от белой жены он поглажен, подстрижен и слегка вооружен. На коленях Бобби Джона спит Винчестер, заряженный. По лицу его гуляет беспросветная тоска, идиотская улыбка и сосиски два куска. Бобби Джон страшный шум разбудил. От сладких дум Бобби Джон свалился на пол. Он стреляет на бум, он стреляет на угас, убивая всех подряд, пугая фекалины офицеров, солдат, всюду стоны, мат. В Дулупсе заряжают самый страшный аппарат. Объясняю, строят длинный коридор. Тут забор и здесь забор, направляя узкий выход. Прямо Джону в лоб, в упор. И прицелившись немного, эти длинные ворота заряжают носорога или даже бегемота. Мажут носорога взад и горчинцы. И отжига, и перцем, хреном, всем подряд. Носорог берет, как бык, и спускает смертный рик, и летит со сложным криком коридором напрямик. Бобби шепчет, милый Бобби, черт, как будто бы пророк. Он от ужаса трясется, от макушки до ног, ему всю несется с острым ротом носорог. Носорог ужасно близко, на носу его записка. Сейчас ты сохнешь, Бобби Джон, да-да-да, ты бежал. Диким ужасом объятый Джон достал 709-й кольт и, плюнув на судьбу, направляет носорога дуло толщиной с трубу. Носорог ужасно близко. Бобби целится в записку. С диким ужасом в глазах Бобби делает «Ба-а-а!» Носорог и не зафыркнул. Сквозь него большая дырка. И сквозь дырки видит Джон. У начала коридора веселится злая сроль, причувствует бальон в дырке, словно для взора. Не скрывается от взора, как летит большая пуля, разметая эту скуру начала коридора.
Тоби Джон лежит, трясется, с дыркой носорог несется, и ни влево, ни вправо. Тут забор, а там орала, когда наш бегемот подбежал уже вплотную, Бобер прыгнул! Вслед за пулей, прямо в дырку, прямо в рот. Дырка велика, но сквозь прилететь не удалось. Бобер носороги мчится, чую на щеках горчицу, он торчит из бегемота там, где раньше было что? Носорог несется вскачь. На щеках у Джона плач, уплывают по бамбасам, масса крови, куча мяса, мелькают города, поселения, горы, реки, океаны, человек, отрастает борода. А именно, через месяц носорог вроде как и придумал. Носорога Джон кинул и увидел Василек. Побежал и кричит, как хочет. Василек знакомый очень, в наших прериях родных, дофига и больше. Он огромный бизоны, он знакомый бежоны. Здравствуй, здравствуй, скоро родная. Джон целует, обнимает домик свой, притон свой злачный. Джон разбойник неудачный, но удачливый ковбой. Бобби Джон пришел домой. Не могу спасибо сказать судьбе, не могу сказать, чтобы мне везло. На тебя глаза я поднять навею, но зато горлань на все село. Я ведь не случайно тебя встречаю, кабы ты могла это уловить. Не могу поведать своей печали, не могу сказать о своей любви. Я было собрался тебе признаться, воздуху набрал, да разинул рот, но люди на меня показали пальцем, роснул и дорос, оттуда живет. А может, я и мал, но зато не дурень, может быть, и пьян, да не навсегда. А в будущем году я куплю ходули, может, ты заметишь меня тогда. В будущем году я куплю ходули, может, ты заметишь меня тогда. Ла-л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 а